Почему коты делают вот так, когда слышат, как мы чихаем? Первая – имитирующая реакция, вроде подражания или ответа на неожиданный звук. Второе – легкий стресс или удивление. Чих может напугать кота, и он реагирует коротким клёкотом. Третье – охотничий инстинкт. Особенно если звук похож на писк или возню, мозг кошки может включить охотничий режим. Такое вот ке-ке-ке часто наблюдают, когда коты смотрят на птиц за окном. Или же это может быть комбинация всех вышеуказанных причин. В любом случае ничего страшного, просто пушистая загадка природы. А твой кот так делает?